Итак, сегодняшние пять минут ликбеза по инфекционным болезням будут посвящены золотистому стафилококку. Это одна из самых распространенных инфекций социума, и она, ну, того заслуживает, чтобы о ней поговорить. Итак, начинаем. Золотистый стафилокок называется золотистым потому, что на питательных чашках Петри, может быть, нам удастся вам показать, как это выглядит натуральную величину, Колонии стафилокока имеют нежный желтовато-золотистый цвет, отсюда и название. Золотистый стафилокок. В трактовании этой проблемы, проблемы заболевания стафилокока, существует несколько основных ошибок у врачей, которые пытаются его лечить. Первая ошибка ⁇ его нельзя вылечить. Вторая ошибка ⁇ его не надо лечить, он есть у всех. Третья ⁇ у вас заражена кровь. Четвертое. Нельзя есть сладкого, мучного. Нельзя, нельзя. То есть ограничения по диете. И подход к лечению. Лечение стафилокока и много лет назад, и сейчас состоит из четырех китов. Ну, в лапках китов, на которых оно строится. Это скальпель, это антибиотик, это пивные дрожжи, и это аутогемотерапия. Кровь из вены в ягодицу. Следующая ошибка. Ваш, у вас стафилокока мало, 10 в третьей можно не лечить. И самое удивительное, люди, которые страдают стафилококковой инфекцией иногда всю жизнь, приходят и говорят, что вот вчера мне сказали, что проблемы, которые у меня возникли, связаны с золотистым стафилококком. Что мой фурункулез – это стафилокок, а это 10 лет, допустим, болезни. Это и смешно, и горько одновременно. И вот почему. Все фурункулы мира – все, независимо от возраста, пола, цвета кожи, страны проживания, вызывает золотистый стафилокок. Все фурункулы мира. Поэтому, когда фурункулы лечат как нечто обособленное от стафилокока, и потом неожиданно об этом сообщают, так и возникает это ощущение нелепости ситуации, потому что любой фурункулез достаточно эффективно лечится. Теперь пройдемся по этим пунктам, которые я считаю ошибочными. Нельзя вылечить, можно вылечить. Все зависит от того, оптимист вы или пессимист. Стафилококк трудно удалить из организма, но создать такой защитный барьер на слизистой, куда он попадает, а он распространяется, основной его путь воздушно-капельный, то есть по воздуху. И первую остановку он делает в носоглотке. Вот там он начинает жить и может иногда жить всю жизнь. Вот довести состояние слизистой для того, чтобы стафилококк там поселялся, но не вызывал проблем, то есть клинически вылечить вполне возможно. Не надо лечить второй тезис, он тоже неправильный, потому что я отношу носительство стафилококка к проблемам, которые раньше или позже, но все равно выстреливают клиническими проблемами. И вообще ситуация с с ответом на заражение стафилокока в, в обычной номинации выглядит следующим образом. Заражаются практически все 100%. Поэтому первое заражение стафилококом происходит еще, скорее всего, в роддоме. Практически у всех. Первые 5-7 жизней. Неважно. Роддом, домой, куда принесли ребенка, мама, папа, брат, сестра, семейный очаг. Там ребенок заражается. И вот дальше примерно 25% заразившихся. Стафилокоп не воспримут. Это природный защитный иммунитет. Еще 25% воспримут, но останутся на время здоровыми носителями. Еще 25% это те, кто будет иметь локальные проблемы на соглотке. И оставшиеся последние 25% тоже на плюс кожа. Помните, был такой в Украине, был э, беглый президент Янукович. Он жил в пятиэтажной Хонке. Это было его место жительства. А прогуливался прогулочная зона, у него была по пенькам он бегал. Вот стафилокок живет на соглодке у каждого человека, у которого затем возникают проблемы с кожей. Поэтому стафилокок, который попал в организм, только временно остается как здоровое носительство. Самое удивительное в другом. Что если бы стафилокок, который попал, не пытались лечить антибиотиком, то уверяю вас. Э Половина тех, кто заразился, избавились от него естественным образом. То есть не заболели бы. После антибиотиков это уже не может сделать никто. Потому что слизистый становится к нему восприимчивым. Следующий тезис заражена кровь неправильно. Стафилопок передается, как правило, не через кровь. Гематогенный путь передачи является крайне редким. Он преобладает путь передачи через лимфатическую систему. Поэтому посевы крови на стерильность, как правило, ничего и не дают. Нельзя сладкого, поверьте мне Я за свою жизнь вылечил от стафилококка, наверное, столько людей, что даже нельзя сосчитать И никогда никому я не запрещал есть что-либо Сладкое, мучное, напитки Это неправильно Диета не является тем, что лечит стафилокок. Может быть, это такой фактор, но не основной подход к лечению Следующее, количество антибиотиков Количество стафилококков Количество стафилокок. 10 в 3, 10 в 5. Это очень относительно. Как-то я с одним пациентом истекли 5 минут. Извините, не хватило. Проблема очень серьезная. Продолжим еще на 5 минут. Как-то мы с одним пациентом решили сделать посевы Мы делали из одной ноздри. В течение одного дня. И при этом мы получили совершенно разные результаты. Ну, условно. 10 в 3, 10 в 5, 10 в 7, 0. Вообще не попался. Заснул. И снова 10 третий. Поэтому количество стафилококка не может быть основным критерием для решения вопроса лечить-не лечить. Только клиника. Ну, вот это те основные ошибки и те, скажем, подходы, которые мы озвучили. Теперь это же касается лечения. Много лет назад так лечили меня. Это почти прошло уже 50 лет. Скальпель, антибиотик, пивные дрожжи, аутогемотерапия. К сожалению, так продолжает лечить и сегодня. Но стафилокок относится к тем инфекциям, которые, с которыми человек сталкивается в естественной жизни, в социуме каждый день. И заражается каждый день. Подумайте сами, можно ли вылечить то заражение, чем происходит каждый день? Есть инфекции, при которых проблема лежит в плоскости, скажем, эпидемиологии. Надо защищаться, чтобы не заразиться, потому что можно заболеть, заболеть и даже умереть. А есть инфекции, защита от которых нереально. Живя в социуме, заражаемся каждый день. И это стафилокок, это вирусы герпеса, это папилломовирус, это микобактерии, туберкулеза. Поэтому при этих инфекциях проблема лечения лежит в плоскости иммунологии. И от стафилокока есть вакцина, по сути дела, прививка. И не одна. Мы делаем аутовакцину, вакцину есть аптечные вакцины. Вот именно в плоскости иммунизации от стафилокока и лежит проблема его излечения. То есть даже не так излечения, но ну, излечения клинического, а именно невосприимчивость к повторным случаям заражения. Поэтому только после неоднократных повторных курсов вакцинации удается добиться такого состояния, когда стафилококк попадает, но ну, проблем не вызывает. Такие клинические проблемы относятся к стафилококку. Начиная с периода новорожденности. Это могут быть такие диагнозы, как дакриоцистит, воспаление слезного канала у новорожденного, пиодермия головки новорожденного, омфолит, воспаление пупочной ранки, ну и множество острых воспалительных заболеваний, может локализоваться на любых слизистых, в любых органах, что касается кожи. На коже все гнойно-воспалительные заболевания стартуют именно с золотистого стафилокока пиодермия, фурункулы, гидродениты, параницы и паранихии, абсцессы, флегмоны. Кроме того, стафилококк может вызывать остеомиелит, острое воспаление костей. И это тоже золотистый стафилокок. И масса примеров, когда лечение антибиотиками таких пациентов упирается в тупик. Более того, к сожалению, сформировался... Так называемый метицелин-резистентный штамм стафилококка. Это стафилококка-уреус, устойчивый ко всем антибиотикам. Его нельзя уже победить антибиотиками. Кстати, по антибиотикам будем говорить, это отдельный разговор. Так вот, единственный путь добиться этого, это э, иммунизация вакцинами против стафилококка. Теперь, что касается еще деток. Э, все часто болеющие дети мира, затяжные насморки, заложенность носа, Ангины, атиты, стоматиты, конъюнктивиты. Это золотистый стафилокок. Как пусковой фактор, он главный, с него все начинается. И если об этом помнить, то можно, скажем, вылечить одного отдельно взятого ребенка в целом э, садике, в э, группе детского сада, в целом классе школы, когда все будут болеть, а такой ребенок будет оставаться здоровым. По сути дела, у него прививка. Процесс не быстрый, как и любая прививка. Поэтому он может занять год, полтора, два года, но после этого дети остаются практически здоровыми и не болеют. Тем более, что у всех часто болеющих детей со стафилококом, а, иммунитет, как правило, замечательный, он просто не видит, не распознает, не дифференцирует стафилокок чужеродную бактерию, с которой надо бороться. И вот задача лечения не убивать стафилокок то, что делают антибиотики. Вы поняли, к чему это приводит. Стафилокок становится устойчивым к всем антибиотикам. А э, провести такую вакцинацию, иммунизацию, когда собственная иммунная система, как после прививки от кори, ребенок не болеет, будет болеть корью, а после прививки от стафилокока он не будет болеть стафилококом, даже если будет заражаться. На этом все время истекло. Надеюсь, я успел сказать главное.